Так, друзья мои, всем доброго вечера. Давно не была в эфире. И вообще, знаете, что я подумала? Мы заскучали, да? Вам не кажется, что мы заскучали? Значит, у меня такое предложение. Все знают, да, что я затейница. И давно вообще у нас не было такой акции погадашки, да? Раньше в Инстаграме я всегда их устраивала, да? У нас проблема сейчас с WhatsApp. Что я подумала? Давайте-ка мы устроим погадашки завтра 19:30 по Москве, но на моем канале в Ютубе. То есть, что нужно сделать? Нужно просто будет перейти на мой канал в 12:30. Там будет чат, и каждый может задать свой вопрос. Я постараюсь завтра ответить, по возможности всем коротко на их самый больной вопрос. Вот такое у меня предложение.